права! Встречайте! Впервые на сцене молодая, перспективная девушка. Зал, встречай аплодисментами. Так, ребята, вы кто? Улипа! Так, ребята, вы что испугались-то? Ну-ка, стали быстро все. Да что за паника в самом начале? Ребят, мы же УЕП. У нас же пол института спортсмены. Остальная половина — молодые юристы. Ребят, мы же перспективные безработные. Так что, теперь КВН — это наше будущее. И я считаю, что наша команда должна выиграть этот фестиваль. Ребят, мы имеем право. Сергей? Тут же раньше Дима стоял. Согласитесь, странная мода в этом году с Димами меняться. А что стоим-то? Работаем! Детство у всех было разное, но игры были одинаковые. Итак, в каморке у папы Карла. Эйники, пеники, ели вареники. Блин. Ладно, до 10 считаю. Раз, два, три, четыре. Скоро выборы. И чтобы завлечь молодых людей, партии идут на разные хитрости. Ребята, вы хоть понимаете, что вы делаете? Это ты мне? Ну не молодой же гвардии. Так, Миша, ты у нас какой-то немодный. Ну вот, другое дело. Ну-ка, пробуй. Привет, детка. Ты чё, больной? Нет. Будешь ртуть? Да я сейчас тебе... Сделай паузу. Скушай ртуть. Так, Миша, ты какой-то неадекватный в этой аэрофатке. Так, ребята, вообще идите все, я сейчас сам все сделаю. Друзья, для следующего номера мне на сцену нужен урод. Ну что, ну нет урода, что ли, в зале? Ну это же известно, мы в семье не без урода. Ну давайте не подводите нашу команду. Урод, выйди на сцену. Да не, он слишком смазливый. Вот урод, такой нам номер испортил. Слышь, ты че нас позоришь? Это ты мне? Ну не дороги же на рудник. Друзья,
Без лишних слов, на допросе. Говори. Я сказал, говори. Я спасу тебя. Ты свободен, беги. Кристин, зная тебя, давай только потактичнее. Эл! Слышь, вы! Я же просил потактичнее. Ну я же на вы! Так вернись на место! Ты мне? Нет, блин, Ленину на шаре! Миша, я не понял, а ты чё в бабочке? Я гусеница. Ты чё, больной, что ли? Так, Миша, не начинай. А можно, Федя, я последнюю шутку прочитаю? Внимание, зал, слушай мою команду. Путин, президент-рецидивист, отсидел 4 года на месте премьера, вышел и опять на старое. Ребята, вам не кажется, что слишком много политики в нашем выступлении? Но мы же УЕП. А, ну так-то, друзья, да. Мы имеем право. УЕП.